Наши условия для начала такого разговора просты и сводятся к следующему. Ты не в том положении, чтобы диктовать условия. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, На. Луганской Народных Республик. А вот это, Херсонской и Запорожской областей. Сейчас. На. Причем обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вождения в Украину. Дули тоби на плечи. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, <звы> С нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Ты диви на него, все все как жаба на болоте. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Бежал, Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Я бы не доверяла человеку, который брешет чаще, чем дурный кувыркается. Mm -hmm. Хотя на этот счет существуют, конечно, большие сомнения. Все в воздухе веет сомнениями. Что касается каких-то разочарований со стороны кого бы то ни было. Он, он труп. Но до него это не еще не дошло. То все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий. Дед хотел войти в историю, так у нее вошел. Вперед ногами. Это известное общее правило. А ему вообще вот этот цвет неожиданности, а к лицу. Повторю еще раз, нам нужен длительный и прочный мир. Да мы не начхатый, что хочет, хочется. Дебил конченый. Первое, что хочу в этой связи сказать. Скажи, что ты гей. Мягко кажеч. Да. Ясно. Что еще? У нас произведен первый серийный комплекс орешника. 5. Мы до конца года этот вопрос закроем. Краще к тому царевику закроем. Потом я так чему говорю, что... А ты что приперлась? Украина сегодня бегом должна просить его. Бежу, спотыкаюсь. Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров. Давайте договоримся. Так будешь варняка, на электростеле. В противном случае... А то шо? Через э, несколько, там. Э, Скилки. Месяц-полтора-два, не знаю. Я здесь це вже чув. Ну, максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. Там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Цена брызгла уже. Карту давай, я сказал. Все они все это потихонечку отгрызут, захватят. Скорее ты в меня ведь И пойду, пойдут дальше, отвоюют. Вернут. А ты не в от таких требований, а? Ну, верно, верно, вот это да. Вот. вот. это и все. Поэтому... Что, все по плану. Главное, чтобы план Б не пришел, план Жо.